В общем, ситуация такая интересная. Обнаружилось, что что-то стучит. Слышно, да, вот так брякает. Сзади очень хорошо слышно. Этот стук появился, как только завели после ремонта ванусов. То есть не было этого стука раньше. Вот, и плюс потек тормозной шланг. Сейчас, значит, делали развал схождения. Обнаружилось, что течет тормозной шланг мененный. То есть срочно еду в сервис обратно к ребятам сейчас. Стук ни хрена не проходит. Симпатично, Рюха. Симпатично, Рюха. А. Вообще красава. Только компенсатор у тебя как будто клокочет. Да. Сегодня застучал только что. Компенсатор? Компенсатор клокочет один. Или поршень, да? Нет, не поршень. Компенсатор? Я сам автобатариста фигачу. Серьезно? Это компенсатор клокочет. А звук-то снизу? А? Звук снизу. Да. Специалисты сразу появились. Да, вот оттуда сзади за колесом, там слышишь, да? Слушай, а у тебя распреды, если внизу стоят, не так-то ровно идет. Ванусы только что ремонтировали, делали сегодня. Вот ты газуешь, когда звук же не усиливается. Он частый становится, Ну, более это когда частый. оборотный стук, потому что. Ну, похоже ведь на шатун, да? Нет. Нет? Не похоже? Больше на палец похоже. На палец. На шатунный, да? Не. Ну шатун, вот где палец Но, больше так ходит, вот, пальчик. похоже, да. Вполне Он возможно. вниз и отдает, потому что внизу больше снова такая. Да. А так-то симпатично, блядь, даже когда полный газ, когда в разнос идет, блядь, аж голову оттягивает. Ага. Ну, движок разбирать надо. Они вот мне ванусы сделали, и сразу стук появился вот этот. Видишь, я не занимаюсь, блядь, такими. Ага. Я самый по квалификации, вон, Шевроле, блядь, Киева. Ну, понятно. Ага. В общем, давай, ага, спасибо. Удачи, говорит, тебе. Похоже, в общем, на палец, говорит. На шатунный. Короче говоря, погнал я в сервис к ребятам обратно. Тормозной шланг в любом случае течет, надо что-то делать срочно. Так что не гоже так оставлять. Так. Короче, стук такой довольно сильный. Вообще слышно даже в салоне. Еще прикол, ребята в сервисе предположили, что его из-за ванусов раньше не было слышно. Но ванусы даже так раньше не стучали, как этот стук. Стук реально жесткий. Но вот даешь обороты, да, его практически не слышно. Вот я еду, да, обороты большие. Его слышно совсем чуть-чуть. Капец. Называется, забрал машину из ремонта, шланг течет, движок застучал. Это вообще просто фокусы какие-то. Сейчас еду обратно в сервис, ребятам позвонил. Они говорят, ну приезжай, что снова оставляй машину. Ну реально такой цокающий звук, его как бы не должно быть. Люди, соседи по потоку даже оборачиваются. Ванусы, кстати, стучать практически перестали, вообще неощутимо. То есть по ванусам вопросов нет, а вот по мотору теперь появились. Хрен его знает, что там такое. В общем, еду в сервис.
обратно. Развал схождения выставили за 1900 рублей, кстати.